Добрый день, вы дивути телеканал Социальная Краина», а також Черноморскую телерадиокомпанию, у студии Костянтин Крупский. Это программа "Краина Здоровья". В студии Лариса Валентиновна Нифонтова. Это главный ликер Модерн Диабетичного центру. Добрый день. Добрый день. А будем говорить о лечении профилактики щитовидной железы у детей. Совершенно. Создается такое впечатление, что вроде бы с каждым годом становится со щитовидной железой все хуже и хуже. Но вы как доктор эндокринолог можете, ну наверное, все-таки хотелось бы, чтобы вы с цю информацию. Да. Ну, на самом деле, я не сказала бы, что хуже и хуже. Наоборот, выявляемость патологии щитовидной железы с каждым годом становится лучше. Наши больницы уже настолько как бы оборудованы соответствующими лабораториями и аппаратами аппаратуры УЗИ. Это не сравнить с тем, что было в постчернобыльское время. Но, тем не менее, действительно есть запущенные, запущенные случаи. Но если говорить об о патологии щитовидной железы, то это действительно очень серьезная проблема, потому что щитовидная железа, хоть это и маленький орган внутренней секреции, но щитовидная железа влияет практически на все обмены веществ. И на нервную систему, на костно-мышечный аппарат, на желудочно-кишечный тракт, на все обменные процессы. То есть нет практически такой точки приложения в организме, на которую бы не влияла это маленький орган, вот железа внутренней секреции, щитовидная железа. Поэтому и клинические проявления Совершенно различные. Вот, ну у взрослых это одни, у детей есть, конечно же, свои особенности. Давайте больше про детей. Как часто нужно вот ребенка приводить к доктору эндокринологу, проверять щитовидную железу, там mm -hmm. просматривать на УЗИ? Да. Ну, вы знаете, начнем с того, что щитовидная железа, гипофункция щитовидной железы есть такая врожденная патология, врожденный гипотериоз. И вот это довольно распространенное заболевание, врожденный гипотериоз. И поэтому, так как это распространенное заболевание во всем мире, и у нас, к счастью, в Украине проводится скрининг. Скрининг – это вообще, ну, скрининг – это такое недорогое исследование, которое проводится в массовых масштабах. И ребенку на третий, вторые, третий сейчас уже раньше сутки, берется кровь из пяточки и проводится такое исследование. И тут же в первые дни, ну, во всяком случае, до, на протяжении, там, двух-трех недель мы получаем ответ о функции щитовидной железы. Есть или нет дисфункции, есть или нет этот гипотерез. Почему важно э в первые дни? Потому что у детей, вот, кроме того, различных клинических проявлений у человека, у детей щитовидная железа влияет на физическое развитие, на рост ребенка, на э состояние психоэмоциональной системы, то есть психомоторное развитие. И если пропустить это заболевание, такое тоже происходит, к сожалению, к великому сожалению, и даже не потому, что скрининг не проводится, а потому что материалы скрининга подаются слишком поздно. И ребенок поступает к педиатрам с различными, с задержкой психомоторного развития, с плохим аппетитом, с дефицитом массы тела, с сепсисом. То есть поступает к педиатрам. Но педиатры, в, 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 я думаю, что в основной, в 90% случаев знают, что первое, что нужно проверить, на гормон щитовидной железы или получить из роддома вот этот вот результат. Вот, потому что чем раньше мы начнем лечить, начнем назначим заместительную терапию гормоном щитовидной железы, а это прекрасно синтезированный гормон, и организму все равно, внутренняя железа, щитовидная железа производит этот гормон или он получает извне, то это совершенно полноценный ребенок, полноценная личность может в будущем быть лауреатом. Нобелевской Нобелевская премии. Премия. А если нет, если такого не происходит, то это грубая задержка, и это инвалид вот, по психике, по физическому развитию. Но ну, самое главное по психике, это вплоть до дебилизма и критизма на всю оставшуюся жизнь. Вот настолько серьезно. А уровень этого гормона, он не скачет в, ну, вот, в организме? Если мы начали принимать уже этот гормон, да. не можешь ли там щитовидка где-то включиться, чуть больше вырабатывать, а плюс еще этот гормон? И вот как угадать вот эту вот дозировку? Вы знаете, что дозировка подбирается очень просто. Там в протяжении через определенные промежутки меся времени, месяц, полтора-два, э нужно контролировать тиреотропный гормон. Это гормон гипофиза. Он как индикатор компенсации вот, состояния щитовидной железы. И все, и подбирается доза. Если вдруг щитовидная железа, как вы говорите, заработала, ну, может быть, какие-то транзиторные гипофункции щитовидной железы, то просто потихоньку отменяют гормон. Никаких побочных действий, никакого привыкания к этому гормону. Эльтироксин или эутирокс. Вот у нас на рынке зарегистрирован два этих препарата. Никакого нет а если взяли там допустим кровь на второй третий день у младенца, у него да. все нормально да. дальше в связи с нашей экологией, там с чернобылем я не знаю там с наследственностью как часто нужно показывать ребенка да. но если я так понимаю что вы имеете в виду если взяли у ребенка все нормально всё вот нормально. он растет вот вы знаете первое что я же говорю особенность у детей что гормон щитовидной железы первые три года отвечает за рост ребенка и физическое развитие то есть если ребенок отстает в росте или физически не добирает вес, то первое до исследования гормона роста или каких-то обменных процессов, первое, что надо исключить, это патологию щитовидной железы, как раз проверить тереотропный, хотя бы тереотропный гормон или, или еще и э, э, те, гормон тероксин. Вот. И тогда уже будет понятно, если эти составляющие в норме, то тогда ищем уже следующий, почему ребенок отстает. Ну и так вот до трехлетнего. А в принципе, профилактически, если все хорошо, ребенок нормально растет, развивается, то желательно хотя бы перед первым классом, сейчас есть осмотр эндокринолога, эндокринолог посмотрит. Если психомоторное развитие, психика, физическое развитие, все нормально, можно сделать УЗИ щитовидной железы, этим ограничиться. Если что-то смущает, то еще и тереотропный гормон. Ну и затем где-то в середине школы, там при переходе из начальной школы там, в там, старшую, четвертый, пятый класс, и, конечно же, подросткам. Потому что у подростков резко повышается потребность в гормонии щитовидной железы, так как вот и много других функций, физиологических состояний, как подростки, беременные, мамы, кормящие грудью при лактации, потребность в этом гармонии очень повышается, и там тоже нужно отслеживать и контролировать. А есть какая-то наследственность? Вот если у мамы были какие-нибудь там дисфункции щитовидной да, железы, mm -hmm. значит, наверное, будет у меня или наоборот у папы, там, и через сына, кто там больше в наследство вносит свои... Да, ну, наследственность – это вообще очень такая жесткая. Вы помните даже вот такие слова «генетика», «продажная девка империализма». <laughs> Когда-то говорили очень давно, что генетика – это, конечно, суровая вещь, поэтому все, что мы, генетический материал, который мы получаем от наших родителей, мы его нигде то никак не -то берем, естественно, ко всему то, что было у наших предков, то имеет предрасположенность и э, у ребенка. Конечно же, есть. Часто приходят, и вот мамы даже иногда, те, которые наблюдают, или были проблемы в во время беременности. То есть обостряется тогда, когда какие-то физиологические состояния требуют повышенной активности вот в функции щитовидной железы. И, конечно же, если мамы или знают, что бабушки, бывает так, бабушка, мама, хронический тиреидит, или узлы были, или там диффузный токсический зуб, и они понимают, что проверьте, сами приходят и говорят, проверьте ребенка. Вот, особенно по женской линии, если бабушка, мама, девочка, проверь, проверить ребенка нужно. У девочек, кстати, патологические щитовидной железы чаще, чем у мальчиков. Вот. И, конечно, наследственность – это очень серьезно. Поэтому тут нужно каждый может 2-3 года контролировать. И хотя бы УЗИ щитовидки, и обращаться к врачу. Вы говорите, что щитовидка страдает вот в период, когда подростки, да? Да. в период беременности. А можно mm -hmm. до подросткового периода провести какую-то профилактику чем-то там подпитать щитовидку да. до беременности за да. год опять поддержать чем-то щитовидку и чем да. ее можно поддержать ну вот как раз периоды это не то что каких-то проблем а просто повышенной активности активной работы щитовидной железы потому что в период полового созревания происходит потребность ну созревают половые гормоны и происходит физический рост рост длину ребенка физическое и половое развитие и естественно так как мы сказали что уже гормоны железы влияют на все обменные процессы, то, естественно, в 2-3 раза больше нужно этих гормонов щитовидной железы. Ну а где мы берем йод? Берем в окружающей среде этот неорганический йод, из которого дальше синтезируется при помощи белка вот этот гормон тироксин. Поэтому, конечно, можно предупредить, можно подкормить щитовидную железу, кормить определенными продуктами. Но я же говорю, вот в эти критические моменты обязательно нужно проверять. Хотя бы УЗИ щитовидной железы. А у беременных по протоколу УЗИ щитовидной железы, тиреотропный гормон, скрининг. И обязательно от 100 до 200, новых вообще по протоколу 200 микрограмм йода на протяжении всей беременности мама должна, то есть она должна и себя подкармливать, и тот плод, который созревает в ней. Это, это, это идет по протоколу. Вот особенно, ради, особенно йод, э, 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 соль йода любая, например, йода Мария, у нас там любой йодит калия, и точно так же фолиевая кислота для профилактики врожденных аномалий развития у ребенка. Вот эти две вещи обязательно. Конечно, можно профилактически и питанием, и йодом, таблеточками с йодом. А Едированная соль, там говорят, что используется какое-то сочетание этого калия, да, там. Да, едит калия. Да, что он на самом деле вредит даже организму. Есть такое мнение. Другие же говорят, что, наоборот, едированная соль, да. то есть ее там можно хоть там всю жизнь есть. Да. И где мы живем возле Чернобыля, то это очень хорошо. Да, едированная соль, в принципе, можно есть, потому что не ошибешься и ее не так много, потому что она быстро улетучивается. Поэтому переборщить едированной солью нельзя. Продуктов тоже не так много, содержащих ее ну, вот грецкий орех, такие вот оранжевые, королек, королек, там какие они, хурма, королек, вот эти вот, потом фейхуа есть, есть продукты, содержащие йод. ну, морская капуста, но тоже не знаешь, где, как хранится морская капуста, и не все едят салаты из морской капусты. То есть это то, что касается продуктами. И определенные группы, это же, я же говорю, подростки, беременные, там, при лактации, просто кормить вот этими вот таблетками. Или там, где есть ее дефицитные состояния. Там просто в обязательном порядке надо, потому что йода нет в окружающей среде и это грозит разными зубами увеличением щитовидной железы узлообразованием а больше проблем с щитовидной железой у тех, кто живет в Чернобыльской зоне? Или вообще там по всей Украине и во всем мире есть проблемы со щитовидной железой? Да, проблемы есть. Но вот если определиться, давайте сразу закроем тему с тем, что есть йод дефицитный. То есть это Закарпатская область, Ровенская область, это Тернопольская, Ивано-Франковская, Волынская, Черновецкая области. То есть там доказано. То есть там приличный дефицит йода. И там в школах профилактически буквально с первых, я думаю, мы в детском саду и в школе когда-то давали антиструмин. Был такой препарат. Еще в давние времена никому он не вредил. Антиструмин э, – это препарат, содержащий йод, и просто возрастных дозировках в детском саду одно, в школе другое. То есть потому что йод – дефицитное состояние, это действительно, это уже как бы взрослые, это либо узлы, узлы либо увеличение щитовидной железы зоб, это узлообразование, это же оно проявляется э, невынашиванием беременности, в общем, очень врожденными уродствами у детей и выкидышами. То есть очень много проблем. То есть йод дефицитная, там страдают, там только нужно дать йод и как бы предупредить развитие самых страшных а А вот на Западной Украине там йод дефицитное состояние из-за чего? Из-за продуктов, из-за климата, из-за чего там? Из-за климатические так сложились условия, что там нету, просто нету местность, где находится йод. Ну там в воздухе, в воде, в окружающих, просто бедные йодом. Йодом это местность, которая содержит там в воде, в в воздухе, uh -huh. везде мало количество йода. Это действительно такие регионы, во всем мире есть такие регионы. Киев, вот центральные районы, тут как бы меньше йода дефицита. Вот. А то, что касается постчернобыльского, то там же мы уже четко определили, то есть как бы уже тут каких-то вопросов нет, что было огромное извержение радиоактивного йода, и пострадали те группы, которые на момент от 0 до 18 лет. То есть опять растущие организмы, ну и беременные, естественно, которые испытывали повышенную потребность в йоде. А радиоактивный, он более такой активный, он потому и называется радиоактивный йод, он просто замещал йод, и как бы свято место пусто не бывает, и попадал вот как бы в ткань щитовидной железы, потому что железа не знала, какой ей нужен был йод для синтеза гормона, и поэтому радиоактивный йод вот повлиял на растущие организмы более всего. Но это начиная с 68 -го года и вот уже последующий. Ну и пост Чернобыльские населения, дети тоже пострадали, потому что вот пока был выброс, держался вот этот вот уровень радиоактивного йода такой приличный на, на приличном уровне то конечно же вот все что чернобыль и вокруг чернобыля все это население пострадало Сейчас в связи с пожарами вы как врач эндокринолог думаете, что вот там фон как-то изменился и может ли нанести последствия этих пожаров вред организму? Потому что говорят, что вот йодомарин давайте вот уже вот сейчас вот уже можно угу. по одной таблеточке. Ну понимаете, если верить нашим средствам массовой информации, то говорят, что там исследовали эти датчики дозиметры, что то есть как бы не повысился фон такой какой был, такой и есть. Но я думаю, что если даже каким-то этапом, то есть курсом пропить этот йод содержащий, то хуже не будет. Ну, то есть это как бы для профилактики он никому не помешает. И периодически то одни другие группы населения принимают йод, и мы всем рекомендуем, что йод и взрослым и нашим и пациентам до 18 лет принимайте этот йод хотя бы. Ну, ну, ну весна зима, да, вот когда нету еще витаминов, вы всего дальше уже там лето осень появляются фрукты, все вот то что идет с овощами фруктами, то там уже будем мы так надеемся, что все-таки какое-то количество йода попадает. Вот. Вот. А сейчас, если даже вот в течение месяца попринимать йод, ничего страшного не будет. Я прям ну, да? говорим я прям чувствую, у меня вот, вот все да? Это психологические. Наверное, психологически, наверное. Да? Психологически. Да, психологически. наверное да. А влияет как-то вот психология на заболевания щитовидной железы? Mm. Там перенервничал, я не знаю, да. там, или стрессы, вот, вот такие вот, ну, у нас уже модные заболевания. Модные, да. Ну, ну, сейчас очень много говорят о психосоматике, но это как бы те состояния, которые вообще вызывают какие-то в частые в частности, и срывы или какие-то дисфункции эндокринной системы. Но вообще мы не можем говорить отдельно об эндокринной. Она тесно связана с нервной и с иммунной системой. То есть нейроэндокринная, иммунная система – это три такие составляющие. Это настолько, ну, сказать, можно сказать, такие, с одной стороны, мощные, но с другой стороны, очень тонкие системы, которые вот они как бы работают воедино. Нейроэндокринная, мы даже говорим, система, потому что гипофиз – это же центральная нейросистема, релизинг гормонов, вообще кора головного мозга. Ну и периферические железы, там щитовидка, пара половые железы, надпочечники и прочее, это уже как бы железы внутренней секреции, которые второстепенные, да, уже вот находятся, которые, которые подчиняются гипофизу. Поэтому нейроэндокрина. Поэтому, конечно, если какой-то стресс, перенервничал, истощение организма, это, конечно же, влияет. Ну как бы, если уже заболевание есть, декомпенсация заболевания. Нужно, может быть, посмотреть дозу, подкорректировать. Вот. Ну и способствует возникновению. Вот опять, нервные, спад иммунный и вам любое заболевание, то что генетически предрасположено, mm -hmm. раскрывается в полной картине. Методы диагностики, я понимаю, мы сдаем кровь на ТТГ, да. мы делаем э, УЗИ щитовидки Жиль. Да. и все, в принципе, да? И в принципе да, и осмотр врача. Но в принципе мы говорим о том, что смотрите друг на друга с любовью, шея, если где-то то тол... обычно же очень часто видно увеличена шея. Вот при глотании посмотрели, э, что шея где-то что-то вот толстая шея. Вы знаете, даже иногда хочется на улице. Я понимаю, что это тоже, наверное, не очень здоровые мысли, но иногда хочется подойти к взрослому и сказать: подойдите к эндокринологу, посмотрите, потому что вот при глотании иногда даже телевидение, да, я смотрю, кто-то выступает, интересная красивая девушка и вижу, как контурирует прямо с контрами щитовидная железа, такая бабочка, и вот поэтому нужно смотреть друг на друга и просто советовать обратиться к эндокринологу. Сходите к врачу, напишите завещание, сходите. Нет, все поправимо, с щитовидкой все очень просто и излечь ну, чуть ли не в 100%. Главное вовремя. А вот, кстати, по поводу методов лечения. То есть есть какие-то новейшие методы лечения? Или вот только мы принимаем гормоны, регулируем их там количество, да, там, наверное, да. и все? Да, ну, гормоны, количество, да. Но смотря какое заболевание. Знаете, если там диффузный токсический или там тиреотоксикоз, избыток функций, да, когда щитовидная железа потеряла управление своего главнокомандующего и судорожно секретирует очень много гормона. И, конечно, человек пульс по 200, его трусит, положишь руку на голову, ну, то есть как трясущийся осенний листок. И, конечно же, там, там тиреостатики даются. Ну, немножко разные подходы, разные схемы, но, в принципе, суть эти заболевания поддаются лечению очень четко, ясно, хорошо и зачастую с излечения А вот хирургия всякая разная, да, можно оперировать, а можно лечить радиоактивным йодом. Ну, это не, не скажешь новый, во всем мире это давно делают, но у нас тоже постепенно переходит лечение радиоактивным йодом чтобы не, ну, смотря, конечно, что, э, вот какой-то узел щитовидной железы, там, конечно, хирургически надо, если это рак щитовидной железы, оперировать, но вот много в хирургии каких-то разных подходов. А в принципе лечение, ну, все излечивается. Для щитовидки только диагноз, а все остальное поддается хорошему лечению. А люди без щитовидной железы могут вообще жить? Абсолютно прекрасно. И жить, и рожать детей, и заниматься, путешествовать могут. Потому что есть волшебный гормон тироксин, который Который очень удачно синтезирован и он полностью заменяет по всем параметрам от А до Я в свой естественный гормон. И все. Сейчас очень треть населения земного шара живет этот гормон искусственный и прекрасно себя чувствую. Mm -hmm. Ну у нас как-то все больше в нас становится искусственного. Может быть с молоду, да, как говорится, там Сразу. здоровье. Но ну есть мысль, конечно, может быть сразу удалить, да, гланды, щитовидную железу, чтобы они не мешали. Аппендицит сразу. Или все-таки лучше со своим? Нет, все-таки лучше со своим, потому что, как скажем, Господь Бог создал, да, человека, и никто же не придумал умнее машины, чем человеческий организм, поэтому поэтому все там взаимо как-то контролируемо, регулируемо, конечно, лучше со своим. Ну, вы же знаете, что тоже вот сейчас антиэйджинг терапия и прочее, что лучше, конечно, лишнее отрезать, лишнее, но никто же не хочет побегать по утрам, уменьшить тарелочку в размерах, съесть реже, не наесться на начать а снять стресс, и прийти перед сном. Но если все-таки всем заниматься, я уже на себе многое опробировала, то все можно достичь без всякого удаления, но просто нужно монотонно этим заниматься, что очень нам что трудно, потому что это требует какого-то усердия. А что здоровый образ жизни, там, не переедание, да. здоровый сон, это тоже влияет на щитовидную жизнь? Очень, железо? очень. Щитовидка, все, конечно, все это любит, потому что, что если рациональное питание, здоровый сон, ну, даже если не пробежка, а ходьба, конечно, все, щитовидная железа благодарна, тогда хорошо функционирует, и благодарна организму, что это все происходит, и, и ответно, конечно. Если хотела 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 бы какой-то узелок образовать, но не образовывает, потому что человек рационально питается, дает йод в организм, ходит, физическая нагрузка, и щитовид, говорит, нет, не буду. Подобная катастрофа, как вот в Чернобыле, совершенно недавно была и в Японии. У них есть какой-то опыт, как вот они там население все-таки от этих заболеваний спасают, там профилактика какая-то на таком государственном уровне? Ну, у японцев это, когда вы имеете в виду, еще был выброс, но ну, у нас радиоактивного йода, а у них какое-то было же другое радиоизлучение, у них там было еще гематологических заболеваний, насколько это до нашего Чернобыля, то, что была катастрофа в Японии, поэтому у них там лейкозов много было, лейкемии, у них вот, вот эти вот заболевания крови тогда, и, конечно, они спасали, но когда произошло такое мощное облучение, то, конечно, и по фильмам мы знаем, и по истории, и по всем источникам, что, конечно, там очень прошелся высокий процент вот этих лейкемии. И вот японцы, конечно, очень насторожены, но у японцев что лучше? Они на острове в океане, и они, вот у них рыба, морские продукты, это основное питание, а там и йода, и всего столько, сколько хочешь. Поэтому я думаю, что у них с этим очень хорошо. И вы же заметите, у японцев ожирения практически нет. У них очень много проблем, очень многие проблем нет, то, что у европейцев. Они все поджары, они все... Я, правда, была в Корее, в Южной, не в Японии, и я посмотрела, как женщина 50-60 лет Работают ныряльщицами или там жемчуга, или какие-то что мы просто вообще с открытыми глазами затаили дыхание, как они ныряют на определенную глубину. Женщины маленькие, подтянутые, с нормальным хорошим здоровьем. То есть люди, которые живут вот там в океанической территории. У них немножко, наверное, совсем другие проблемы. И все-таки, ну, гормоны, как мне кажется, это не может быть такой панацеей, да? Есть какие-то и минусы. Вот побочные эффекты есть у э, человека, который принимает, э, допустим, гормон э... щитовидной железы, да? да, тироксин. Да. Угу. На что им нужно обратить внимание? На что этот гормон может влиять, даже если он очень хорошо там синтетически выведен? Да, он хорошо выведен, практически он ни на что не влияет. Главное его не передозировать гормон. То, что мы смотрим индикатор вот этой компенсации, вот этот тиреот тиреотропный гормон. Если тиреотропный гормон там, от единицы до полутора, до двух вот в этих вот, то в принципе ничего. Но в при, конечно же, если годами все-таки этот тироксин, то о чем нужно подумать? Ну, костная система, о том, о содержании витамина D в организме, чтобы не было остеопороза. Вот сейчас очень много препаратов витамин D, вот этот вот кальцир, D3, никомет и прочие вот препараты кальция, усвояемые, хорошо усвояемые формы. То есть все-таки нужно думать, ну, нужно, эндокринолог подскажет, кому в каком периоде нужно. Главное, надо никуда не выпадать из вот этого профилактического наблюдения, и каждому э, подскажет. Но вот эти вот витамин D нужно э, не забывать. С кальций, кальций с витамином D, профилактика остеопороза. Сьогодні говорили про діагностику і лічення заболівань щитовідної желізи. Ну, почали з дітей, закончили вже з взрослими. А, а разом з Ларисою Валентинівною Ніфантовою, це головний лікар модерного діабетичного центру. Дякую вам. Да, ласка. До телеглядачів на телеканалі Соціальна країна, а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії. Ми ще повернемось.